Ребята, всем привет! Я думаю, что вы уже поняли, что сегодня будет по аватарке, как скачать новый чит на стенду 2. 1. Меня могут забать, поэтому не ждите роликов, потому что это последний ролик, я попросил его. И пока что роликов по читам не будет, а то меня забанят уже. Знаете почему? Я хотел, чтобы сделать бы подарок. Он попросил 500 голды под прошлым роликом. Но знаете, что произошло? Если я это сделаю, он меня забанит. Сейчас меня как-то немножко, но мне надо пришлось просто написать ролик. Поэтому, чувак, 500 голды я лучше. А ролик, так как поддерживаю. И подпишитесь. Ну, мы погнали. Вот такой файл. Нажимаем сделать. Вот так скачивается файл. Ну, я перемотаю. Вот дальше. Вот сейчас заходим в папку. Ищем папку Oxyball Standard 2, копируем. Дела. Кучу данных берем. Просто поменяем папку. Удалить. Вот. Заходите. Меняйте. Кому как. Вот. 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 Так все сливаем. Там где сколько? Сейчас просто мир. И вот. Заходим. Вот. И сейчас все. Вот вы видите скрипт. Вот у меня вот скрипт. Ждем немного. Тупые файлы. Вот сейчас сделаю время такой скин. Давайте вот это. И ножик. Мы можем его продать. Вот заходим. Не второй ролик, давай. Заканчивайте ролик, давай. Заходите.